Не, это ж надо ломать. Влад, а может присоединимся к коллективному труду? А то ФОП. Вот единоличник 5%. Да. А то 5% это государство, 95% на пирожки, не? Кто нас смущал? О, вот смотрите, как Максим. Он берет самую длинную, эту самую. Да, и маленькие веточки нам нужны, вот видите. А то ж костер. Александр, присоединяйтесь. Помогайте нам это самое. Работать. Сейчас же пойдет сообщение, что группа уединилась и начала сигналы подавать в космос. Не? Что? А тут дует. Ну, это хорошо. Нет главного там сметельщика. Неинтересно в этот раз. А кто у нас? А вот и ответственный момент. Обкуривание, да? 11:29. Ну, полчаса нормально. Полчаса сидели? Да. Не, костер очень быстро загорелся. Взлетели вообще. Я бы даже минут 10. Походе вообще время.